Привет, друзья! Мы с дизелями практически не работаем, ну так, немного. Приехал Seat на замену масла дизельный. Он подбирает масло и поддымливает немного. Наверное, сейчас пройдем его 109 и валеной. Ну, кто бы что ни говорил, 109 работает. Как, скажем так, ну, мягкая раскоксовка такая, да. Работает стопудово. Вот тут дизельный мотор сейчас. Мы работаем с 109. И уже минут 15 она стоит на высоких оборотах. То есть дымка чуть-чуть вообще немножко дымка. Вообще немного. Она дымила так знатно дымила, но не усиливается. Вот то, что не усиливается здесь, да, дым. Это хороший признак для дизеля. Фу, ну воняет эта машина. Все, работаем. Нормально. Так, все хорошо. Берем литр масла. Юрий Васильевич трындит, Андрей Игоревич работает. Так, и берем валену, концентрат. И бодяжим. Там трехцилиндровый двигатель, но будем туда 4 кубика добавим валену. 4 кубика, 40 миллилитров, да? 40 миллилитров добавляем. Валена стояла на солнышке, она такая жиденькая сейчас, хорошая. А теперь берем мешалку какую-нибудь и мешаем. Так, есть мешалка. Так, сейчас размешиваем валену в масле. Заливаем вот этот литр, а потом сверху новое масло заливаем и заводим машину. Такой у нас барный миксер. Так Руслан перемешивает валену в масле. Она становится такая противно черного цвета масло. Вот эту фигню будем заливать сейчас в двигатель. Места не хватает, отбирали вакуумником. Отобрали больше 4,5 литров с этого мотора. Тут 4,4 заливаются. Сейчас первым литром пошла валена уже. Валену залили. Дальше туда уже бухает масло. Обычно. Так, все, бухнули все от валену. Отправим кататься его, пусть 1000 катается, там посмотрим потом на нее.